Здравствуйте, с вами Елена Якушенко, и сегодня мы научимся, как делать рекламные картинки. Для начала мы заходим на сайт prostotak.com. Вот здесь вы это увидите. pro100tag.com. Для начала нам нужен фон. Для этого я зашла в Google и в поиске набрала деловой фон для презентации. Выбираю себе картинку, которая мне нравится. Ну, вот такой можно взять фон. Нажимаю на нем правой клавишей и нажимаю «Сохранить картинку как». Можно сохранить у себя на компьютере, но я сохраню на облачном диске. У меня Dropbox, он и в телефоне, и в компьютере. Если я сохраняю эти фото на компьютере, я их могу увидеть также и с телефона. Сохранила. Теперь захожу просто так. Здесь я не регистрировалась, так как я не сохраняю фото через программу. Я покажу, как потом я сохраняю фотографии, я делаю скриншоты. Нажимаю «Загрузить фото», выбрать фото с компьютера, указываю то место, где я сохранила этот фон, ищу его. Вот он, фон. Загрузился фон, он маленький, я его увеличиваю так, как мне надо. Нажимаю «Готово». Теперь эту картинку я могу здесь растянуть. Вот я сделала такой фон. Видите, что вот здесь в правом нижнем углу видно логотип программы «Просто так». Я когда буду сохранять фото, буду сохранять так, чтобы логотип этот видно не было. Дальше я добавлю фото команды. Я тоже точно так же через Google ввела в поиск команда фото и сохранила себе на прозрачном фоне. Нашла такое фото. Вот я сейчас его тоже сохранила на облачном диске. Вот я его загружаю. Вот. Фон темный. Если бы это было бы на белом фоне, это было бы видно. Пришлось бы делать белый фон. Здесь я сделаю темный фон и фото людей у меня без фона. Теперь нажимаю на букву Т, это означает текст, добавить текст. Двигаю, нажимаю 2 раза и теперь начинаю писать текст. Набираю команду активных и целеустремленных людей для работы онлайн. Теперь выделяю эту надпись. Тут появится у нас, можно менять шрифты, можно менять цвет шрифтов, можно менять расположение. Ставлю по центру. Сейчас подберем цвет. Сейчас я растяну немножко надпись, увеличу, можно ее увеличивать. Так как фон у нас темный, то вполне нормально, когда у нас белая обводка. Обводку можно увеличивать, уменьшать. Вот здесь ореол. Вот, можно сделать уже. Можно изменить цвет текста. Вот можно сделать синим. Вообще синий цвет вызывает доверие, и в Instagram очень хорошо работает реклама, в которой синий цвет. Так, следующий блок текста, опять нажимаю текст, двигаю вверх, чтобы мне было хорошо видно.
Так, можно написать обучение онлайн. Готовая система работы. Сопровождение. Опять нажимаю на пустом месте, теперь нажимаю на текст, центрую его, и здесь можно сделать другим цветом. Делаю текст белым, орел делаю черным и уменьшаю контур. Так, опечатка, опечатки проверяем сразу и исправляем. Тоже текст можно растянуть в ширину. Высоту растягивать тут не будем. Так, можно опустить немножко картинку. И сейчас напишу свой WhatsApp. Не всегда люди пишут по WhatsApp или Viber, но таким образом я мечу свои картинки, и можно сказать, что их не забирают конкуренты. Так. В черновике на почте. Вот у меня хранится мой номер сразу напечатанный. Ctrl-C скопировать. Опять нажимаю Т. 2 раза кликаю. Вставляю. Лишний пробел убираю. Теперь центрую. Это можно уменьшить, для того, чтобы оно не было таким заметным. Так как фон темный, мы сделаем текст светлым, а орел темным и орел уменьшим. Вот так можно эту надпись опустить ниже. Можно писать ставьте вопросики или ставьте плюсики. Можно призыв к действию. Пишите прямо сейчас. Так как люди редко пишут именно в WhatsApp или Viber, для этого нужно скопировать номер. Для этого нужно ввести его в телефон. Это лень. Можно уменьшить изображение и написать внизу призыв к действию. Так некрасиво. Возвращаем обратно. Проверяем, чтобы картинка была читаемая. Так, чтобы изображение не искажалось ни в ширину, ни в высоту. Не знаю, может призыв действия. Или можно написать не обучение онлайн, а для получения информации ставьте. Можно так. На это люди реагируют быстрее. Так, на пустом месте. Так, можно немножко сдвинуть. Проверили, картинка устраивает.
На пустом месте опять ставлю, отмечаю курсором, чтобы все рамочки выделения пропали. У меня скачана программа QuickShot. Под видео я выложу ссылку на нее для скачивания. Для чего? При нажатии на клавишу на компьютере Print Screen у меня получается фотография. Вот я выделяю, делаю сразу квадратное изображение, в Instagram это актуально. И здесь есть сохранить и скопировать. Можно скопировать и самому себе отправить в сообщение ВКонтакте. Можно сохранить. Я нажимаю сохранить и выбираю облачный диск Dropbox. Также можно сохранить на компьютер. Вот. Написала себе название этой картинки. Можно нажать копировать, зайти в контакт. Так как у меня несколько рабочих страниц, я сообщение в поиске себя выбираю и вот самой себе отправлю сообщение. Так. Свободная беседа. Не то поиск. Вот нажимаю Ctrl-V. Загрузилось это фото. Если я зайду с телефона в сообщение, я увижу эту фотографию. Нажав на фотографию, я могу сохранить ее на телефон и потом вставить в Instagram. Все, картинка готова. Спасибо за внимание. Если будут вопросы, обращайтесь.